Здравствуйте, уважаемый Винский Волк. У нас второе задание. Мы его немножко задержали, но снова выйдем в наши рамки. То есть я его в воскресенье публикую. До следующего воскресенья будет третье задание. И к понедельнику следующему, через один, я уже э, выложу таблицу с результатами э, итоговыми. Это будет за первый и второй день. Задание очень простое, опять же. Так, чтобы у всех была возможность его снять, никаких дополнительных вам снарядов не нужно будет. Все очень просто, нужно будет за 7 минут выполнить максимальное количество повторений бурпи. Я хочу напомнить, что такое бурпи. Исходное положение ⁇ стоя. Вы должны изменить свое положение в положении лежа, так чтобы ваша грудь касалась пола. И земли не вы должны встать полностью выровняться подпрыгнуть так чтобы руки у вас хлопок состоялся касанием над головой или за головой таким показываю все движение в целом не имеет значения вы ложитесь вот таким образом или же вы ложитесь вот таким образом. Главное, чтобы ваша грудь коснулась пола. Подниматься не имеет значения. Вы поднимаетесь на две ноги сразу. Или по очереди на одну ногу. Вы должны подняться, выровняться. Так, чтобы ваш плечевой сустав, тазобедренный и коленный были на одной линии. Подпрыгнуть и хлопнуть руками над головой и за головой. Так тоже принимается. Одно повторение. После 7 минут максимальное количество тренингов. Всем удачи!